Иванова Анастасия, ученица 5 класса Сардаяльской основной общеобразовательной школы, участник видеоконкурса чтецов «Живое слово о природе». Иван Бунин. В лесу. Тропинкой темную лесной, где колокольчики цветут, под тенью легкой и сквозной меня кустарники ведут. Здесь полусвет и запах пряный, сухой листвы, а вдалеке лес расступается поляной в долине мирной и реке. Садится солнце, даль синеет, кукушка стонет, а река уже от запада аллеет и отражает облака. Вокруг меня деревья стройно уходят в ясной вышине, а сердце радости спокойной волной в вечерней тишине. Пора и горе, и ненастье, и зиму темную забыть. Одно есть только в мире счастье, весь Божий свет душой любить.